Я приношу тобі тривоги, мої поразки й перемоги. Я відаю тобі. Так що привітайте в кінці, будь ласка, ще. А, і ми, якщо готові, сідайте, будь ласка, ще буде невеличке відео тоді. Да? благословите у вас имя Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. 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 О, благо. А, благо. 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 Сестра Валентина, веруйте в Господа Иисуса Христа, и Своего Спасителя. Обещайте служить Ему доброй совести. Крещу вас в имя Отца, Сына и Духа Святого по вашей. ваши, Аминь. Слава Господу, слава Господу. Дякуємо, Батько Небесний, тобі за милество в Ісусі Христі, яку ти даруєш, Боже вічний. Дякую за брата і сестру і поблагослови їх надалі Ти твоїм шляхом до вічності і прославити Твоє ім'я як найкраще. Поблагослови, і надалі нас тобі, слава на а всім дух і Амінь. Бачили там на... за мною да? той спасательний круг такий. Да? Це для тих, хто ще знаєте, десь він да, в цьому світі. Так що майте в своїх руках цей а, круг, знаєте, це да, для того, щоб спасати, бо ми покликані до того, щоб свідчити про Божу любов, про Божу ласку. А, свідчення всі, чи ще хто є у нас? Нема такого свідчення. Добре, будемо слухати слово Боже. Будь ласка, сердито. Витаю, дорогая церковь, любовью Господа нашего Иисуса Христа. Видите, благословения какие. Я уже сосыя там. Да, дорогие мои, продолжаем разбирать книгу Деяний святых апостолов. Вот немного вспомним, что происходило до того, перед тем, какую часть мы будем дальше зачитывать, да? Мы читали о городе Антиохии, да? в Антиохию, в которую веровало большое число язычников. Да. Сначала благовестие происходило только для иудеев, а потом и язычников. Да? И это происходит, вот, если это в настоящее время, то это вот происходит, если мы Лицезреем это как будто бы это сейчас, то это происходит в Антиохии сейчас, и благовествуется язычникам. Апостолы посылают Варнаву, да, он идет в Антиохию, чтобы ну, увидеть это все, рассмотреть это все, да. И Варнава видит, да, благодать, и радуется этому, да. И убеждает держаться Господа, вот тех, которые уверовали. С Варнава еще довольно много людей прилаживается к Господу. Вот, Варнава идет дальше, идет он в Тарс, э, находится Авла будущего Павла, чтобы вместе с ним в Антиохии проповедовать Слово Божье. Вот, они вместе учат народ, да, именно в Антиохии ученики Христа впервые начали называться христианами. Вот, да. Был еще там такой отрезок, когда пророк Агав предвозвестил о голоде, да, который, который и был. И вот ученики там ложат на сердце помочь братьям в Иудее. Да? Что они сделали, передав это, э, ну как сказать, то, что они собрали, передать через Варнаву и Савла, которые и это исполнили. Вот. А теперь зачитаем тот текст, который дальше идет. Это 12 глава Деяний святых апостолов и практически вся глава, там, дву... кроме двух стихов. Я сначала зачитаю ее всю, и над некоторыми мы попытаемся что-то увидеть общую картину и что-то взять для себя. 12 глава Деяния святых апостолов с первого стиха. В то время царь Ирод поднял руки на некоторых из предлежащих к церкви, чтобы сделать им зло. И убил Иакова, брата Иоаннова, мечом, видя же, что это приятно иудеям, вслед затем взял и Петра. Тогда были дни пресноков, И задержав его, посадил в темницу и приказал четырем четверицам воинов стеречь его намереваясь после Пасхи вывести его к народу. Итак, Петра стерегли в темнице, между, между, тем церковь прилежно молилась о нем Богу. Когда же Ирод хотел вывести его, в ту ночь Петр спал между двумя воинами, скованный двумя цепями, и стражи у дверей стерегли темницу. И вот ангел Господень предстал, и света сиял в темницу. Ангел, толкнул Петра в бок, пробудил его и сказал, встань скорее, и цепи упали с рук его. И сказал ему ангел, опояшься и обуйся, он сделал так. Потом говорит ему, надень одежду твою и иди за мной. Петр вышел и следовал за ним, не зная, что делаемое ангелом было действительно, а думал, что видит видение. Пройдя первую и вторую стражу, они пришли к железным воротам, ведущим в город, которые сами собой отворились им, они вышли и прошли одну улицу, и вдруг ангела не стало с ним. Тогда Петр, придя в себя, сказал, теперь я вижу воистину, что Господь послал ангела своего и избавил меня из руки Ирода и от всего, что ждал народ иудейский. И осмотревшись, пришел к дому Марии, Матери Анна, называемого Марком, где многие собирались и молились. Когда же Петр постучался у ворот, то вышла послушать служанка именем рода. И узнав голос Петра, от радости не отворила ворот, но убежав, объявила, что Петр стоит у ворот. А те сказали ей, своем ли ты уме? Но она утверждала свое. Они же говорили, это ангел его. Между тем Петр продолжал стучать. Когда же отворили, то увидели его и изумились. Он же дал знак рукою, чтобы, чтобы, молчали, рассказал им, как Господь вывел его из темницы и сказал, «Уведомьте о сём Иакова и братьев». Потом, выйдя, пошел в другое место. По наступлении дня между воинами сделалась большая тревога о том, что сделалось с Петром. Ирод же, поискав его и не найдя, судил стражи и велел казнить их. Потом он отправился из Иудеи в Кесарию, и там оставался. Ирод был раздражен на Тириан Сидонян. Они же, согласившись, пришли к нему и склонили на свою сторону власта постельника царского, просили мира, чтобы, э, потому что область их питалась от, от, области царской. В назначенный день Ирод, одевшись царскую одежду, сел на возвышенном месте и говорил к ним. А народ восклицал, это голос Бога, а не человека. И вдруг ангел Господень поразил его, за то, что он не воздал славы Богу. И он был изъеден червями, умер. У меня цвета музыка даже есть. Слава Богу. Вот такой текст Писания. Давайте по стихам пройдем всю главу, да, и на некоторых стихах остановимся. Первый, третий стих, Ирод Поднимают руку на людей, принадлежащих к церкви. Да? Мы видим, что гонение продолжается. Он убивает Иакова, брата апостола Иоанна, тоже апостола. Почему же это происходит? С приходом церкви в Иерусалиме, в Иерусалиме рушатся устои. И для кого-то, кто принимает Христа, это хорошо, это классно. Люди с Господом. Но для кого-то. Это неприятно и неудобно. Очень неудобно, да? Кому-то это не нравится. Как мы видим из третьего стиха, иудеям это очень не нравилось. И им очень это было неудобно, потому что появилась оппозиция в лице церкви, да? И нынешней власти это совершенно не нравилось. Нынешняя власть понимала, что у нее она теряется. Она теряет, потому что где-то люди Действительно видят Бога, встречаются с Господом. И мало слушаются. Ее. И это им не нравилось. Это действительно выбивало их с чего-то. А то, что делал Ират, иудеям это нравилось, ослабление церкви. Они даже не представляли на самом деле, с кем они связываются. Они даже не имели понятия, что они связываются что они пытаются противоречить самому Господу. Но ну, в, дальней... в дальнейшем мы это увидим. Да? Он убивает Иакова, апостола, да? и берет апостола Петра под стражу. Четвертый стих, он садит его в темницу и хочет после Пасхи вывести его к народу. Да? Но не думая, что просто для того, чтобы пожурить Петра. Сказать, больше так не делай. Ну, вряд ли. Uh, интересный комментарий. Скорее всего, его желание было убить Петра с еще большей помпезностью. Вы знаете, и казалось бы, что они мудро поступают. Вот эта власть, да, в лице Ирода. Мудро поступают. Они берут верхушку, они берут руководство церкви и начинают делать вот эти действия. На самом деле, ну, страшные вещи, но видно правильно, да, убрать верхушку, естественно, там и все остальные там, другими словами, посыпятся. Ну, они ж не знали, кто за всем этим стоит, вот в чем дело, знаете. Не знали или не понимали, тут ну просто непонятно, ну на самом деле мы-то понимаем сейчас, это очевидные вещи, да, мы, для нас это понятно, это видно, что за всем, за всей церковью стоит Господь. И он делает свое действие. Пятый стих. Петр сидит, а церковь прилежно молится. Не думаю, почему, не думали, почему между церковь и молилась есть еще одно слово. Прилежно, да. Важное слово. Можно просто было сказать, да, церковь молилась и как бы так, да. Прилежность в молитве. И это важно, да? Это слово прилежно, да. Церковь молилась постоянно, качественно, да, и на результат. Понятно, мы все прекрасно понимаем, что отвечает Господь и делает действия все Господь, но вот эта прилежность, прилежность молитвы, она должна быть у каждого из нас. Если мы хотим, чтобы Господь отвечал, мы должны правильно ходить перед Ним, и прилежно, и правильно, ну, правильно, я, наверное, может, не, не такое слово, да, действительно, вот, постоянно и качественно молиться. Это важно. Мы увидим дальше, почему. Шестой стих. И вот перед тем, как Ирод хотел вывести его в эту ночь, именно в эту ночь, да, Петр спит. Тоже интересный момент, да? Ну, темницы, какой тут сон? Неизвестно, что с тобой будет, что, что происходит, что там будет завтра. И апостол же тоже прекрасно понимает, что может быть что-то. И тем не менее, Господь дает сон. Петр спит, стражи стерегут, Петр спит, да? Приходит ангел в седьмом стихе, приходит ангел и толкает Петра в бок, говоря, вставай, и цепи спадают. Он не замечает это пока чудесное действие. Ну, по крайней мере, мы из текста не видим, что он заметил это. Да, цепи спали и все. И вот ангел ему, да, в восьмом стихе продолжает Петр слушать ангела. Ангел говорит ему, да, обувайся, опоясывайся, одевайся. Петр это делает, все это делает, да. Все время Петр думает, что видит видение, когда это все происходит на самом деле. Хотя Петр еще думает, что это просто ну, сон какой-то или какой какое-то действие, но не наяву. Они проходят две стражи, ворота, ворота сами собой отворяются, да? пройдя одну улицу, ангела не стало. Просто ангел исчез. Это в 10 стихе написано. И в 11 стихе Петр понимает, что Господь послал ангела чтобы избавить Петра от Ирода и от иудейского народа, да? Чего этот народ ожидал? Чего ожидает толпа? Толпа обычно ожидает какого-то наказания. Давайте вспомним. Давайте вспомним Христа. Чего ожидала толпа? Чтобы, чтобы Иисуса наказали. Нашего Господа таким же образом могло произойти. И вот... С Петром могло произойти именно как с нашим Господом в свое время. И вот толпа этого ждет, да? Петр это понял. Это от себя.